Квартира наша, мы здесь жили с детьми. И как бы мы жили здесь очень хорошо, нам нравилось. Это очень хороший район. Как начались обстрелы, нам пришлось отсюда уехать. Ирина Озерная живет в Красногоровке. Одна воспитывает 4 детей. Когда в город пришла война, многодетной маме пришлось нелегко. В моей квартире полностью все вылетели, все окна, балкон. Жить невозможно было, ни света, ни воды, ни газа. Мы пришли сюда, а тут было на пол зала, на пол комнаты снегом засыпано, потому что метель как раз была. И надо было очень, мы забивали чем могли, с какой-то фанерой, какой-то пленкой. Из квартиры пришлось переехать в более безопасное место. Но сложнее всего для Ирины было прокормить своих детей. Ни хлеба, ни макарон, ну вообще продуктов не было, что просто приходилось как бы соскребать с полок. В это тяжелое для семьи Ирины и других жителей Красногоровки время ответом на нужду стала гуманитарная поддержка ассоциации «Эммануил». Почти год команда волонтеров доставляет в Красногоровку свежий хлеб и продукты. А с наступлением весны решили помочь и с будущим урожаем. Мы, конечно, уже планировали то, что придет весна, мы начнем садить картошку, но денег на картошку у нас не было. Я разместила в социальных сетях небольшое объявление, что люди в Красногоровке хотят посадить огороды. И вот с разных точек, с разных источников, кто давал деньги, кто давал семена. Картошку собрали в Кировоградской области. Мы хотим отправить картошку для наших братьев и сестер из Донбасса. Эти люди очень нуждаются в нашей поддержке и помощи. Мы это очень понимаем. И мы с дорогой душой, с открытым сердцем их принимаем и помогаем, чем можем. Мы очень переживаем и очень соболезнуем тем, что люди сейчас там находятся. Идея садить огороды, она была принята с большим удовольствием, с желанием. Безусловно, нужна была помощь с средствами обработки земли. Необходимый инвентарь был передан миссии «Конвой надежды». Также при поддержке партнеров ассоциации «Эммануил» появилась возможность сделать скважину для полива огородов. Теперь сюда и туда. Вот так одну. Наше население находится без работы. Мы надеемся, что мы посадим эту картошку и будем за ней ухаживать, и будет у нас небольшой урожай, чтобы жить зиму. Когда мирным трудом занимаются люди на земле, это является их борьбой, их противодействием тому, что происходит сейчас. И война, она не должна это все остановить. Вот слышите, это идет автоматная очередь. Это идет именно автоматная очередь. Так что как бы это такие у нас взрывы происходят каждый день. Пожалуйста, мы хотим жить спокойно, мы хотим жить в мире, но сделайте так, чтобы нас не стреляли, не обстреливали. Мы хотим выкопать эту картошку.